Ne budem si vona продолжать проповедовать на тему брак и деньги. Или как мы называем? Деньги и брак. Деньги и брак. Сегодня я продолжаю тему, именно под темой, на тему причины, проблемы, которые возникают в семьях или в браке на почве денег. Мы уже рассматривали с вами 6 проблем, которые возникают в браке на почве денег. Вы знаете их. Если вы не знаете, возьмите кассету. Сейчас 7, еще мы будем сегодня рассматривать 3 еще вопросы или проблемы, которые возникают в браке на почве денег. Первый из них. Проблема возникает и возникнет в браке, если кто-то из участников брака, кто-то из супруг, муж или жены, сверхбережлив. Сверхбережлив. Вы понимаете, что это значит? Это значит, если не просто скупой, а есть некоторые, которые скупее и они любят накоплять деньги во имя завтра. Вы знаете, жена нужна что-то одеваться или нужна что-то купить. Необходимое. А муж всегда говорит, нет, а как мы накопляем деньги на машину? Мы накопляем деньги на завтра. Мы накопляем деньги на послезавтра. Нам некогда. Накопляю. На вред семьи. На вред детей. На вред супруги, жены или мужа. Есть такие всегда. Бывают такие проблемы. Если у тебя есть эта проблема, если у тебя есть такое желание быть сверхбережлив, братья и сестры, не удивляйтесь, когда у вас скандалы начнут возникать дома. Будут проблемы. Это есть одна причина, почему некоторые вопросы возникают. Извините, я чувствую, Бог, я слышу только некоторые голоса сейчас. Некоторые люди возмущены, что они не знали, что было до того, какие пункты были до того. И Бог мне говорит, что я должен повторять их. Извините, мы вернемся назад. Какие мы уже смотрели проблемы, которые возникают на почве денег? Первое. Это когда работа собирает кого-то из супруг. Есть некоторые люди, которые больше посвящены работе, чем семье. Они могут быть дома, на работе до 12 с утра, с 7 утра до 12 ночи. Никогда не видят детей, никогда не видят друг другу, супругу. Это опасно для семьи. На почве этой ваша семья может пострадать. Слушайте, братья и сестры. Не завоюй весь мир, все деньги мира за счет твоей семьи. Не стоит того. Не стоит завоевать весь мир и потерять своих детей. Т.Л. Осборн расскажет вам. У него была такая проблема в начале служения. Не только у него, у тех проповедников, которые хотели служить Богу. Они хотят делать все для Господа. Бросают детей в Америке в школу, пускай там, где люди учатся, но платят и живут там. Интернаты, да. И они сами путешествуют по всему миру, проповедуют. Ты спасаешь чужих детей, а твои дети становятся наркоманами. Не стоит завоевать весь мир за счет свою семью. Работа не должен украсть тебя от твоего сына, или от твоей дочери, или от твоей супруги. Надо находить время, чтобы быть с семьей. Это первая проблема, которая бывает на почве денег. Люди хотят зарабатывать за счет семьи. Невозможно. Вторая. Быстро. Вы уже забыли? Это когда ты строишь свою жизнь, по примеру кого-то. Это проблема женщин в основном. Ты хочешь жить, как соседи живут. Ты хочешь жить, как коллеги живут. Вот мне нужна эта шуба, потому что Оксана уже купила себе такую шуба. Мне нужна такая машина, потому что вот Александр уже тебе купил такая машина. То есть, когда ты строишь свою жизнь, сравнение с других людей. Слушай, каждый человек должен шить одежду свою по своему размеру. Не шей одежду свою по размеру другого человека.
Каждый человек должен жить по своей способности. Это вторая проблема, когда ты хочешь жить, просто тебе нужно это, потому что ты смотришь на других людей. Вот у того уже этого есть, у того другого есть, и давление, и споры начинаются возникать в семье. Третья проблема. Это когда у мужа и жены разные приоритеты. Когда муж занимается бизнесом, а жена не понимает это. Она не понимает. Или муж проповедник, а жена говорит, чем ты занимаешься? Когда разные приоритеты. Никогда не женись на человека, у кого разные, у тебя с ним разные приоритеты в жизни. Вы имеете разные ценности, разные приоритеты и разные чего? Интересы. Слушай, прежде чем жениться или выйти замуж, выясни, какие приоритеты, какие ценности и какие интересы у твоей супруги. Даже если вы уже женаты, посидите вместе, обсудите вместе с друг другом, какие у вас приоритеты, какие у вас интересы и какие у вас ценности. У вас должны быть схожие, те же самые согласованные ценности, согласованные интересы и согласованные приоритеты в жизни. Если этого нет, у вас всегда будут конфликты в семье, у вас всегда будут споры и разногласия. Сидите вместе с супругами и переговорите об этом. Четвертый. Это когда у кого-то есть эгоизм, когда кто-то из супруг эгоист, когда кто-то страдает от того, что только мне, я мое мне, я мое мне, я мое мне, только о себе думает. Это эгоизм разрушает семью. Пятое. Это когда кто-то из супруг любит погулять, праздную жизнь. Он любит казино, он любит, просто все деньги идут на праздную жизнь. Это разрушает семью. Давайте не будем трезвыми, нормальными людьми. Бог не против веселья. Видите, как мы тут радуемся. Но не веселье до такой степени, что все деньги семьи идут на чего? На праздную, на карты и так далее. Это разрушает семью. Праздная жизнь. Спросите у любого успешного бизнесмена, они вам перечислят список бизнесменов, с кем они начали. И благодаря праздную жизнь, эти бизнесы загубили все свои деньги. Праздный образ жизни соберет все у тебя. Следующее, это кто? Что? Легкие деньги. Желание легко заработать. Без труда, ты хочешь заработать за счет лотереи, за счет дешевых контракты, дешевые предложения. Слушай, дешевые деньги так дешево же уходят. Деньги, которые быстро приходят, без незаработанные деньги, они имеют, вы знаете, что эти деньги имеют? Они имеют крылья. Вылетают. Быстрые деньги быстро уходят. Так что нужно работать честно, своим трудом зарабатывать свои деньги. И тогда твои деньги останутся у тебя. Вот, это есть последнее то, что мы говорили, да? Да, сегодня, откроем, пожалуйста, Псалом 38. Псалом 38, 7 стих. Я уже говорил, это когда кто-то из супруг сверхбережлив. Когда у него счет в банке, толстый счет в банке, а члены семьи худые. Худая семья, а толстый счет в банке. Это не будет, я вам скажу. Некоторые люди думают, вот христиане, именно вот так христиане должны жить. Потому что у тебя есть, ты зарабатываешь деньги, у тебя есть деньги, и они боятся тратить деньги. Это не воля Божья. Бог за то, чтобы мы хорошо жили. Особенно если у тебя есть деньги. Ты говоришь, что нет, я скромнейший, нельзя шубу купить, нельзя машины купить. Кто тебе сказал? Читай Библию. Если у тебя есть, если ты можешь себе позволить, не надо быть сверхбережлив. Извините, Бог хочет исцелить женщину в зале, у кого серьезная женская болезнь.
именем Иисуса. Эта женщина знает себя, потому что огонь Духа Святого сходит на вас сейчас. Я постановляю вам здравие и исцеление. Вам не придется пройти эту операцию. Во имя Иисуса будьте исцелены и здоровы. Now, давайте читаем это. 38-й Псалом. Так, 7 стих. Подлинно человек ходит. Сначала мы вернемся сюда, хорошо? Давайте мы вернемся сюда попозже. Давайте сначала 48-й Псалом прочтем. 48-й Псалом. Извините. 48-й Псалом, 11 стих. 48-й Псалом, 11 стих. Каждый видит, что и мудрые умирают, и мудрые умирают. Равно как и невежды, немудрые, глупые. Они все умирают. Однажды каждому из нас придет смерть. Нам всем нужно умереть. Придется умереть. Но что дальше? И бессмысленные погибают. И оставляют имущество свое другим. И оставляют имущество свое другим. Но, братья и сестры, почему это происходит? Когда человек, который как скупой, вы сказали, скупой, он бережлив, он очень сохранится, украдет деньги, потому что он не думает об том, что здесь написано. Когда ты умрешь, кому достанется все равно эти деньги? Другим. Но когда у тебя есть деньги, есть причина, почему Бог дает деньги людям. Бог не глупый, что Он позволяет человеку зарабатывать больше, чем ему надо. Иногда Бог будет сознательно позволять вам зарабатывать больше, чем вам нужно. Это не Божья точка зрения, то, что коммунисты хотят уравнить все. Это не Божья воля. Бог сознательно дает людям способности и дает им силы приобретать богатство, потому что Бог может доверять этим людям с деньгами. Иногда это Бог, если Он тебе дает деньги больше, чем тебе нужно, это потому что Он тебе доверяет этими деньгами. Не просто доверяет, что ты сохранишь их, вот, будешь бережлив и будешь скромно как бы жить, и чтобы все страдали после тебя. Нет. Бог доверяет тебе деньги, потому что прежде всего Он хочет, чтобы ты сначала восполнил твои нужды, и чтобы люди, которые вокруг тебя, прежде всего твоя семья, была в достатке. Но кроме этого, Бог часто еще дает тебе лишние деньги. Не просто для того, чтобы сохранить их. Но Бог тебе дает эти деньги, чтобы ты, потому что Он может тебе доверять, что ты сможешь распоряжаться ими таким образом, как Он тебе подскажет. То есть ты сможешь помочь людям, кому Он хочет, чтобы ты помог. В то время, когда Он хочет, чтобы ты помог им. И Он доверяет, Он хочет, чтобы эти деньги ты использовал, чтобы улучшить жизнь других людей. И чтобы эти деньги были использованы, чтобы расширять Его царство, чтобы распространять Божьего царства. Но почему Бог берет десятину у людей и пожертвования? Потому что, слушайте внимательно, на что бы ты не тратил деньги, ты можешь тратить деньги бедным, ты можешь давать бедным деньги, ты можешь давать кому угодно, но это же их душу не спасет. Не спасет. Они покушают, а потом умрут все равно. Но единственное средство, единственный способ, как человек может быть спасен и телом, и душой, это когда деньги идут на распространение Евангелия. Потому что через Евангелие они смогут спасти свою душу. Они могут получить спасение и покой душе, и все. И Царство Небесное. Тогда твои деньги выигрывают дважды. Не просто спасает тело человека от голода, но спасает. Вот почему Бог доверяет людям деньги. Поэтому сверхбережливость это не план Божий. Бог не хочет просто, чтобы деньги лежали, никому не помогает. Бог хочет, чтобы деньги давали людям жизнь. И твои деньги должны давать людям не просто физическую жизнь, вот так, но должны дать людям сначала жизнь, по-настоящему качественную жизнь, душа, а потом и физическая жизнь. Аминь. Что прежде, что выше, духовное. Жизнь человека. Потому что даже если человек умрет в нищете,
И он спасен, он все равно спасен, он будет жить вечно. Но если человек умрет в богатстве и не спасен, со своими богатствами он пойдет в ад. Сколько у него не было, ты не сдать Богу взятку, не получишься. Если ты не спасен, ты идешь в ад, будь здоров. Какой бы ты ни был хорошим человеком, то, что человек хороший, мораль не спасает. Только кровь Иисуса была пролита, чтобы омыть человека от своих грехов. Поэтому деньги прежде всего идут на спасение людей, на сохранение жизни. Сначала духовную жизнь и телесную жизнь. Вот почему Бог тебе доверяет деньги. Бог говорит, что и мудрые умрут. И слабые, и не очень мудрые люди, нерассудительные умрут. И кому-то другим достанутся их деньги. Братья и сестры, когда ты еще жив, ты можешь располагать свои деньги, чтобы они достанутся кому ты хочешь. Но когда ты уже умрешь, ты даже не знаешь, куда они попадутся. Ты даже не знаешь, что соберет, куда. Поэтому, пока ты еще жив, направь твои деньги в то цели, которые спасет людей, которые дают людям жизнь. Аминь. Но особенно прежде всего те, которые близко к тебе. Твоя семья не должна страдать или умирать от голода. У тебя не должен быть толстый счет в банке и худая жена или худой сын. Умру с голода. Должна быть достатка. Теперь 38-й псалом. Вы знаете, почему это есть основание, одна из причин конфликта в семье? Потому что когда жена это видит, что муж бережлив, сверхбережлив, она начинает роптать. Она начинает говорить, что ты что, куда ты добираешь деньги, почему ты не даешь? Дети начнут роптать. И семья начинает в семье начинаются эти конфликты. Потому что ты неразумно бережлив. Не нужно быть сверх меры бережлив. 38 псалом, 7 стих. Подлинно человек ходит подобно призраку. Напрасно он суетится. Видите, напрасно он суетится. Собирает и не знает, кому достанется. Он собирает, но он не знает, кому достанется то, что он собирает. Поэтому лучше, чтобы ты уже знал живо, здравым умом, пока ты еще жив, кому ты даешь, куда ты направляешь, чтобы ты уже знал, кому достанется. Конечно, слава Богу, что сейчас в нашем мире есть то, что мы называем воля, или как это называется, наследство, то, что человек пишет, что завещание. Старый русский назвала воля. Волеизъявление. Это в книге, Пушкина, они использовали слово воля. И это наследство, короче. И слава Богу, что это есть. Некоторые люди говорят, если я умру, пускай скокат отсюда. И даже после смерти, благодаря, завещанию, люди могут даже распространять Царство Божие. Многие люди говорят, если я умру, мое имущество все, пускай люди идут, фонд создают, пускай люди идут, пускай это идет на спасение людей. Даже после смерти они искупают сердца людей. Разве это не здорово? Но не будьте сверхбережлив. Это может принести страдания в вашей семье, конфликты и непонимание. Следующее. Проблема, которая возникает на почве денег дома. На почве денег дома. Проблема, которая возникает. Это лишние затраты вне семьи. Это я хотел корректно, грамотно сказать это. Но потом, если не дойдется, я скажу популярно сейчас. Это лишние затраты вне семьи. Это деньги, которые идут на гуляние, на другую женщину, на другое, на содержание любовниц и любовников. Если вы живете вот таким образом, если вы не женаты, и вы живете в блуде, у вас дьявол будет топтать над вами, все соберет. Слушайте, один из способов,
как дьявол обнищает бизнесменов миру. Это через увлечение, нездоровое увлечение с другими женщинами или мужчинами. Они женаты, или не женаты, но когда человек гуляет женщинами или мужчинами, он не может быть стабильным человеком. Он всегда будет ниже его уровня, куда он мог бы добиться. Деньги, и это разрушит его семью, и его разрушит, и его деньги соберет. То есть деньги и растраты на... Как это можно больше говорить грамотно? Нету, да? Хорошо. Деньги, которые вы тратите вне семьи, они принесут вам проблемы в вашей семье. Потому что жена, даже если она не будет знать, вы скажете, все равно я жене даю все, у нее все есть. Но даже если вы даете все жене или мужу, и но вы тратите лишние деньги на кого-то другого, это будет иметь последствия в вашей семье. И в вашей семье никогда не будет мира. И ваш бизнес, и ваша жизнь тоже разрушится постепенно. Это есть проблема. Когда человек живет в блуде, когда он тратит деньги, не только на... Вы знаете, то, что я имею в виду, что деньги вне семьи, я не имею в виду только на блуд или на прелюбодеяние. Есть другие проблемы. Некоторые люди тратят деньги на наркотики. Или на компании, есть такая компания, они покупают водку и гуляют. Все эти деньги, это разрушит твою семью. Не женись или не выйди замуж, если ты любитель. Просто собирать людей каждый день и левать, и пить, или гулять. Просто твоя жизнь просто обращется на погибель, никуда не денется. Это закон Божий говорит. То есть вне семейные растраты, которые незаконные, некрасивые. Это на другие женщины. Тайные растраты, да, называется? Да, это внебрачные связи, это, наркотики, это алкоголь. Только бы вы не зарабатывали в жизнь, это не принесет вам радость. Почему у вас не будет радости? Потому что вы держите себя с разрушением. Вот эти деньги, которые вы тратите на внебрачные связи, на наркотики, на алкоголь, это как веревка с дьяволом. Что бы ты ни сделал, ты будешь пытаться жить. Как бы ни крути, ты не будешь счастливым человеком. Но невозможно. Я вам покажу в Библии. Откройте Притчи, 6 глава. Притчи, 6 глава. Поэтому даже если ты хочешь зарабатывать деньги, слушайте. Не зарабатывай деньги, пока ты еще колешься. Или еще пьешь, или еще имеешь внебрачные отношения. Не стоит зарабатывать деньги в таком случае. Просто не стоит. Потому что ты будешь только мучиться. Ты будешь зарабатывать, и все будет идти на дно. Просто не стоит. Потому что как только что ты влезешь в это самое, дьявол тебя уже не выпустишь. Ты будешь только мучиться, пока ты умрешь. Поэтому лучше получить освобождение, чистенько бить, прежде чем начинать пытаться зарабатывать деньги. Лучше остаться свободным сначала. Притчи, 6 глава, 24 по 29 стихи. 24 стиха написано, чтобы остерегать тебя от негодной женщины или мужчины. Почему-то тут, потому что женщина написано, потому что Соломон мужчина написал. Видно сразу, да? Надо было написать и мужчины. Есть негодные женщины, есть негодные мужчины. Чтобы остерегать тебя от негодной женщины и мужчины, от льстивого языка чужой. Знаете, блуд или прелюбодеяние не просто так начинается. Это называется, вы знаете, через чего? Через льстивый язык. Через красноречивые через какие-то льстивые языки. Если ты начинаешь замечать, так после тебя такие льстивые языки, убегай. Только бег может тебя спасти. 25 стих. Не пожелай красоты ее или его в сердце твоем. Это начинается с сердца. Не пожелай ее красоты или его красоты в сердце твоем. Это если ты женат. Или если ты не женат. Если ты не собираешься жениться,
не пожелай его или ее красоту в сердце твоем, и да не увлечет она тебя ресницами своими, или он лестиями своими. Потому что из-за жены блудной обнищают до куска хлеба. Вы слышали? Из-за блуда и прелюбодеяния обнищают до куска хлеба. Вот то, что у тебя останется. Кусок хлеба даже не хватит. Когда ты зарабатываешь, сколько бы ты не зарабатывал, сколько бы Бог тебе не дал талантов. Может быть, ты говоришь, что нет, сколько я уже гуляю, я уже вот так живу, а у меня еще суммы денег. Сколько у меня никогда не заканчивается. Это сегодня у тебя еще есть. А завтра посмотрим, что будет. Рано или поздно обнищишься до куска хлеба. Это деньги, которые идут на внебрачные связи, деньги, которые идут на наркотики, деньги, которые идут на алкоголь, на компании и на веселье такие. Они просто тебе сделают нищим. Вот что Бог говорит. Может ли кто взять, 27 стих, может ли кто взять себе огонь в пасуху, чтобы не прогорело платье его? Невозможно. Если ты возьмешь огонь под одеждой, твое платье загорит. Может ли кто ходить по горящим углям, чтобы не обжечь ног свой? Невозможно. Вот что Библия говорит. Бог гарантирует тебе нищету, если ты живешь небрачной жизнью. Или ты живешь праздную жизнь по наркотикам и алкоголям. Бог гарантирует, что невозможно, чтобы человек ходил босиком над горящим углем, чтобы не обжегся. Просто обжегся. И невозможно, чтобы человек взял огонь под одеждой, чтобы не сгорел. Сгореешь. Рано или поздно, пока ты еще не сгорел, дождешься. Это беда происходит с людьми в миру, потому что они не читают Библию, они не знают истину. Они просто в рабстве. Это то же самое, как зависимость. Люди просто не могут вероваться. Просто потому что Слово только Божье освобождает. Познаете истину, истина сделает вас свободными. И представляете, наверное, большинство проблем семьи связаны с неверностью супруга или супруга. Много проблем именно из-за этого. Много разводов происходит именно из-за этого. Поэтому лучше, чтобы ты был свободен. Лучше быть свободным. Как это чудно быть свободным. Ты не можешь курить. Все могут курить. Но хорошо быть свободным от курения. Ты не можешь блудить. Но всем это способно. Всем это по силам. Но гулять, блудить, это все могут. Но хорошо быть свободным. Это только те, которые жили в эти узы, знают, о чем я говорю. Когда ты уже очень прорвался, ты уже не можешь. Ты уже вроде бы можешь, вроде бы плохо, вроде бы хорошо, ты уже не знаешь, куда себе идти. Лучше быть свободным. Если ты не можешь колоться, запросто, суну себе это самое угол, но лучше быть свободен. Потому что когда ты уже захочешь бросить, ты уже не сможешь, ты уже раб стал. И ты уже не человек. Ты уже не... Человек вообще-то должен господствовать. И если человек теряется, и уже не может господствовать над его желанием, над его чувством, над его страстью, над его похотью, если ты уже не можешь говорить «хочу» или «не хочу», нет. Ты уже не человек, ты уже терял личность, ты уже просто не человек, ты уже раб. И твой господин, вот то твое увлечение, от которого ты зависим. Либо это блуд, либо это алкоголь, либо это наркотики. Ты просто уже не человек. Тебе в джунгле надо послать. Или покаяться, короче. Слава Богу, что можно покаяться. Еще это лучший вариант, да? Конечно. Или покаяться вовремя. 29 стих. Кто же бывает с тем, кто входит в жене ближнего своего, кто прикоснется к ней, не останется без вины. Кто прикоснется к жене ближнего, это вообще ужасно. Тот не останется без вины. Так что имей свою жену и будь доволен ей. А если ты не хочешь иметь жену, сохрани себе чистоты. Если она не твоя жена, вы не расписаны с ней, ты живешь в блуде, чтобы ты знал. И это тебя не проведет долго, далеко. Ты обжжешься. Если ты не женат, ты одна, или ты девушка, или ты парень, это ты не планируешь жениться, не живи ни с кем. Сохрани себя в чистоте.
Библия говорит, что, как там, Евреям 13:4, пастор, или брак у всех, да будет честен, и и ложь непорочна. Ложь твоя должна быть непорочна. Потому что блудников и прелюбодеев судит Бог. Бог судит. Так что, если ты не планируешь жениться, пока служи Богу. Разве это не красиво? Молись, пускай Бог тебе даст свою жену. Ты говоришь, что жена-то не проблема, нет денег. Но зарабатывай. Следующее, что принесет проблемы и горе твоей семьи на почве денег, если ты не живешь по слову. Давайте быстренько. Это тоже зло. Не меньше зло, чем то, что мы говорили. Если у кого-то из супруг есть привычка одалживать, брать займы, у тебя будут проблемы постоянно в семье. Эти проблемы просто будут возьмут тебе за шею. Тебя не выпустит. Вы видели когда-нибудь, когда есть такие болезни, которые опухоль большая так растет, а потом человек так ходит. Это то же самое, как займы, кредиты, но в семье, для семьи. Можно брать кредиты, но давайте я вам дам принципы, библейский принцип, как можно брать кредиты. Бог против долгов, но не так категорически. Бог, да, то есть крайность там. Я хочу просто серединку найти, чтобы вы знали. Есть крайность. Когда церковь говорит, и мы говорим так в нашей церкви, не возьмите долг, не влезьте в долг. Долг это плохо, и нельзя долг. Это правильно. Но есть моменты, когда можно брать долг или кредит. Можно брать кредит по-библейски, только если тебе нужно это как дополнение к совершению какого-то дела или какого-то проекта, который тебе даст больше денег, чем то, что... И при этом деньги, которые ты берешь, должны быть меньше, чем у тебя есть. То есть у тебя есть, допустим, $1000, и тебе нужно 1500 или 1200, чтобы совершить эту сделку. Тогда ты можешь, может быть, одолжить или брать кредит на 200. Но если у тебя есть 200, и тебе нужно 1500, и тебе нужно брать, получается, кредит на 1300, против таких долгов Бог против. И говорит нам, не влезь в такие долги. Вы знаете, что я имею в виду? То есть, ты должен остаться человеком. Потому что если ты возьмешь больше, чем у тебя есть, уже в настоящее время, ты станешь рабом долгу этого человека, кому ты должен. Это значит, ты продался, потому что у тебя нет с чем рассчитаться, когда будет, если вдруг не получится. Значит, если вдруг не получится, значит, соберут эти 200, которые у тебя были, и тебя соберут, потому что у тебя нет с чем рассчитаться. Но если у тебя было 1000 раньше, и тебе надо просто взять 500, тогда, даже если не сгорит, у тебя есть целое твое 500, то есть, 1000, ты сможешь дать эту 500, и ты потеряешь свои деньги, но ты останешься свободной. То есть, я не знаю, если я могу это, я донес до вас смысл. Вот, давайте я вам скажу, почему это опасно, долги вообще опасно. Псалом, Притчи 22. Давайте откроем. Притчи 22. Кто из вас знает, что когда долг есть в семье, особенно долг, за который вы не можете рассчитаться, что вся семья страдает. Жена страдает, муж страдает. Вообще-то категорически нежелательно по-библейски получить долг чтобы тратить на то, что тебе надо кушать. На потребление, позадневное потребление, на семейные нужды или на повседневные нужды. Долги не берутся на повседневные нужды. Это опасный шаг, это опасный путь брать деньги на растраты.
na credit, imeno dolg na rastrati. Dengi ni birusa, to je dolg ni beriosa na pozadnevne nužde. Jeste te eta dela što bi pit, što bi koloza ili što bi dađe kušat, dolgi ni birusa. Da versa Bogu, što Bog blagoslovi tebe šem kušat. Jeste tebe ne šem kušat, ni šivo kušat, prosi u človeka, ni na dolg. To kak prosi, daj mi ne kušat, u mi ne šivo kušat, pa mogite me, pa darite me, no ni na dolg. Потому что ты знаешь, что если ты получишь это, ты скушаешь, ты съешь, и все. И ты уже влезешь навсегда. А если ты уже берешь долг, чтобы кушать, значит у тебя нечего рассчитаться, никогда не будет. Только если Бог делает чудо. 22 притчи, 7 стих. Богатый господствует над бедным, и должник делается рабом займодавца. Должник делается. Хочешь, не хочешь, ты раб займодавца. Хочешь, не хочешь, ты раб ему. Потому что каким случаем это раб? Это когда у тебя деньги, которые ты должен человеку, больше, чем то, что у тебя есть. Ты просто раб. Деньги, долг, поставит тебя, лишит тебя все. Лишит тебя жену, семью. Если ты берешь деньги, но долг больше, чем ты способен отдать. Больше, чем у тебя основной изначальный капитал. Это просто ты становишься не просто должником. Не говорю, я должник, ты не должник, ты раб. Взаимодавца. Так что давайте опасаемся этих вещей. Давайте убежим от него. Потому что когда человек уже именно оказался в таком долгу, вы знаете, уже не будет мира в семье. Переживания начнется. То есть какие-то беспокойства начнутся. Какие-то споры постоянно начнутся. То есть начнутся всякие проблемы, просто потому что ты влез в долг, который ты не можешь. Допустим, если у меня есть, мне нужно взять долг на что-то срочное. И я знаю, что, допустим, у меня есть квартира. И если я не смогу рассчитаться, я продам квартиру, то это ты настоящий раб. Потому что если ты продашь квартиру, и у тебя другой квартиры нет, значит твоя семья будет страдать из-за твоей немудрое решение. Квартира это не твоя, получается, это для вашей семьи. Но если вы согласитесь, что мы продадим квартиру, рассчитаемся за долг, тогда где вы будете жить? То есть, поэтому я имею в виду, что если ты берешь долг, ты берешь только на ту сумму, которую ты знаешь, что у тебя есть, достаточно сам. Больше, чем того долга, который ты берешь. Ни квартира, ни общие такие вещи, которые тебе не принадлежат. Парсе. Но только те, которые ты знаешь, что у тебя есть суммы. Если не так, должник делается рабом займодавца. Не будьте рабом, будьте человеком. Если у вас долг, я хочу помолиться за вас, чтобы Бог дал вам чудо. Долг за квартиры, долг за... Вы знаете, в Америке все в долгу живут. Даже некоторые христиане. Потому что они кредит карт, эти карточки. И не только системы карточки, у них еще, mortgage, это... Когда ты хочешь купить дом, ты можешь дать кредит, mortgage это называется. Это они не называют кредит. Они называют... они тебе дают квартиру, они тебе дают машину, или построят тебе дом, и потом будут брать какой-то процент каждый. Рассрочка. Это долг тоже. Какая рассрочка? Все они, которые ездят на какие-то шикарные машины, живут в шикарные дома, это не их дом. Это не их квартира. Это не их машина. Это не их. Потому что если они потеряют работу, кто-то придет, и у тебя неожиданные гости приедут. Здравствуйте, здравствуйте. Что вы пришли делать? Дорогая, мы пришли вас выгнать из вашей квартиры. Или мы пришли... Потому что это скоро будет здесь тоже на Украине. Братья, скоро на Украине экономика поднимется, и все будут тоже делаться на кредит, на, кредит карт и на эти, рассрочку. Христиане, если ты не можешь себе позволить купить машину, не влезь туда. Пускай это будет твои машины, твои деньги. Когда ты сможешь купить,
дать деньги, тогда искупи. Потому что вы не представляете, сколько неприятностей в Америке. В основном, люди, которые стали бомжи в Америке, вот они стали из-за этих проблем. Потому что потом они уволяются, и они не смогут ничего делать, и все. Вы не представляете, сколько бомжей у нас будет, когда эта проблема начнется. На Украине такое тоже есть. Я вот из Запорожья, и у нас уже машины Деу, новые Таври уже таким образом предлагают. Запорожье, а потом знаешь, что будешь потом. Ой-ой-ой. Потому что разумнее дать деньги, купить то, что ты можешь купить. А быть в займе, таким образом, рассрочку, ты просто станешь рабом этой фирмы или этого банка, который ты должен. Аминь. Но кто-то скажет, что, ну, пастор не понимает, они очень... Слушай, я понимаю очень серьезно. Я это очень хорошо понимаю. Я общаюсь, если не каждый день, то каждую неделю с американцами, с западными людьми и так далее. И я знаю эти проблемы. Просто христиане, по крайней мере, слушай, все, понимал, не понимал, короче, это не по-библейски. Самое главное. Лучше жить по Библии, короче. Лучше жить по Библии. Это тебя спасет от многих неприятностей. Просто спасет твоих детей, твою семью от многих неприятностей. И в конце, последняя проблема, которая возникает в семье, на основании денег или неразумное отношение к деньгам. Такая проблема, которая, кто-то скажет, не очень духовная, но это реальная проблема, которая возникает. В каждой семье, где нет семейного бюджета, да, будет проблема. Я не имею в виду каждой семьи, но особенно если там семья средняя семья. Если это семья, где много денег, если у вас есть много финансов, тогда, может быть, не обязательно вам семейный бюджет. Но, в принципе, для средней семьи разумнее иметь бюджет семейный. И если вы не знаете, как составлять бюджет, братья и сестры, я буду читать проповедь об этом, либо в следующее воскресенье, либо через воскресенье. Именно как делать бюджет, семейный бюджет, спасет нас от многих проблем. Вот это причины многих проблем в семье. Драки, непонимание, споры в семьях бывает из-за отсутствия, просто из-за отсутствия семейного бюджета. Вам нужно сидеть с своей женой или своим мужем и распланировать, какие у нас приоритеты, какие у нас растраты, какие у нас интересы, какие у нас ценности. И на основании этого всего разработать семейный бюджет. Хорошо? То есть это поможет вам. Даже если ты мама-одиночка или папа одинокий, или как одиночки. Неважно. Если ты один живешь с ребенком, все равно желательно, чтобы ты имел бюджет. Потому что ты можешь говорить, что я одна живу, я буду планировать все для моей дочери или для своего сына. А твой сын и дочь, которые не знают, какой у тебя бюджет, а он будет давить на тебя постоянно. Но давай купи то, мама. Давай купи то, папа. Давай сделай то, мама. А ты он же не знает, какой у тебя раскладка там. Поэтому очень важно, чтобы даже сидеть, посадить детей и говорить, что дети, послушайте, какой у нас бюджет. Мы не можем себе позволить вот то, что мы можем делать, вот то, что мы можем делать, вот то, что мы можем делать, вот сколько у нас суммы и так далее. Но кто-то думает, пастор, мы духовные люди, надо поверить. Я много раз это слышал. Даже некоторые люди, которые здесь, в этом зале, которые ходят к нам в церковь, они мне говорят, зачем нужно считать, сколько у тебя денег? Зачем? Нужно поверить, просто жить и так далее. Ой-ой-ой, как мне не нравится слушать эти недалекие, извините, я иначе не могу назвать, что это просто недалекие люди. Но если вы действительно хотите иметь перспективы, особенно на первом этапе, да, дай Бог, чтобы мы все дожили до такого, когда у нас будет столько времени, столько денег, что нам не понадобится бюджет. Дай Бог, чтобы мы дожили до такого семейного. Но пока что средний прихожан нашей церкви – это средний человек, и который должен действительно нужно будет этот. Если у вас будет бюджет семейный, это спасет вас от много проблем. И я вам покажу Библию, что это библейский.
Давайте откроем Матфея. Это последнее место, которое мы смотрим сегодня. Нет, от Луки. Евангелие от Луки. Давайте. Там лучше, там написано. Евангелие от Луки, 14 глава. Евангелие от Луки, 14 глава. 28-30 стихи. 28-30 стихи. В конце проповеди сейчас, да? Может быть, у кого-то из вас будет какое-то слово, может быть, свидетельство, подтверждение этой проповеди. Вы подойдете на сцену сейчас, хорошо? То, что мы говорим, если вы чувствуете, да, я это пережил на себе, я знаю, о чем пастор говорит, что это правда. Вы это свидетельство об этом, подойдите вперед. Но сейчас пока от Луки, 14 глава, 28-30 стихи. 28-30 стихи. Здесь написано: «Ибо кто из вас, желая построить башню, не сядет прежде и не вычислит издержек. Имеет ли он, что нужно для совершения ее, дабы, когда положит основание и не возможет совершить, все видящие не стали смеяться над ним, говоря: этот человек начал строить и не мог окончить». Вы поняли то, что я читал? Что если вы хотите строить дом, лучше, чтобы вам сначала высчитать, сколько у вас суммы денег, что это хватит, чтобы построить и закончить этот дом, прежде чем начать. Если вы не сделаете так, вы начнете, вы положите основание, а потом вы не сможете воздвинуть этот дом, то люди, которые вокруг вас видят вас, они будут смеяться над вами. Вот то же самое в семье. Семья – это дом, который мы тоже строим. Это тоже башня. Поэтому мы должны так его строить, чтобы разумно, чтобы считать. Написано там высчитать. Считать. Хватит ли, сколько у нас есть, и разумнее вот так поступать. Что мы можем себе позволить, что мы не можем себе позволить. Что я могу себе позволить, что я не могу себе позволить. Нужно высчитать всегда. И это поможет и спасет вас от много неприятностей, от многих конфликтов семейных. Аминь. Мы закончили эту серию проповедей сегодня на теме брак и деньги. Это сегодня заканчивается. Следующее, я думаю, я прочту проповедь либо о семейном бюджете, либо о тестировании твой уровень финансового развития. То есть, посмотрим, я помолюсь об этом. Давайте преклоним нашу голову. Если у кого-то есть свидетельство, подойдите на сцену, мы будем слушать ваши свидетельства. Но давайте преклоним нашу голову. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы благодарим Тебя за Твое Слово, которое мы слышали. Братья, помолитесь Богу, попросите у Него, чтобы Он помог вашей семье созидаться по-библейски. Просите у Него, чтобы действительно деньги не стали источником проблем и неприятностей в вашей семье. 40% всех проблем, которые в семье есть, это из-за денег. Это статистика так говорит. Из-за неправильного отношения к деньгам. Проси у Бога, чтобы Бог дал вам правильное отношение, правильное понимание о деньгах. Не нужно иметь толстый банковский счет и худые члены семьи. Скажи, чтобы Бог поправлял и помог вам эту ошибку исправить, если у вас это есть. Если у вашей семьи есть кто-то, кто любит тратить вне семьи на любовников, на любовниц, на наркотики, на какие-то другие такие, на выпивки, просите, чтобы Бог разрешил эту проблему в вашей семье. Давайте закроем глаза все, мы молимся, чтобы Бог разрешил эту ситуацию, чтобы Бог принес гармонию, трезвость в нашей семье, чтобы Он помог нашим детям, нашим мужей, нашим жен жить на основании Библии. А если у вас долг, тоже просите у Бога, чтобы Бог помог вам, чтобы Он разрешил этот вопрос. После проповеди я буду молиться за всех, у кого долг. Долг за квартиры, долг за чего бы то ни было, чтобы Бог помог и освободил вас.
А если у вас нету семейного бюджета, просите, чтобы Бог дал вам знание, мудрость, как составить семейный бюджет. Господь, мы благодарим Тебя за это слово, которое мы уже слышали. Помоги нам, Господь, быть делателем слова, не просто слушателями, чтобы в наших семьях была грамотность Твоя, библейская, чтобы в наших семьях был Твой мир, Твой покой, чтобы в нашей семье была гармония, согласие и мир, который приходит от знания Твоего слова. Твое слово говорит, вы будете знать истину, и истина сделает вас свободными. Я прошу, чтобы эта истина сделала нас свободными всех, от семейных конфликтов, от семейных проблем, от проблем на основании на почве денег. Помоги нам, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь.